В сфере HR-менеджмента, да, в сфере владельцев бизнеса. А, потому что имея персонал, который сейчас у нас есть, всегда мы задумываемся о задумываем за тему, что же еще такое сделать, для того чтобы а, а, сотрудники данной компании были лояльными, да, и их лояльность повышалась, повышалась и повышалась. А, я могу сказать, что у меня как у исполнительного директора компании Google. Отличная команда и на самом деле не есть чем с вами поделиться. Поэтому начнем. Я хочу сказать, что вообще э, хочу вообще узнать, э, как много из вас, присутствующих здесь, да? вы что-то слышали о нашей компании, возможно, проходили какое-то обучение у нас. Поднимитесь, пожалуйста, поднимите. Угу. то есть есть участники, которые знают, что это о нас. Для тех, кто не знает, я говорю, что компания занимается обучением людей тому, что мы помогаем вам достигать ваших целей, используя такой инструмент как тренинги по управлению временем. И на рынке Украины мы уже более 10 лет. Как компания мы мы известны уже на протяжении двух с половиной лет. Вот. Учредителем нашей компании является Людмила Бобуш, и мы одна из тех немногих компаний, которая в своем обучении использует инструменты. вам пройти обучение и забыть. Мы даем инструмент, который реально помогает вам достигать своих целей. Вот это то, что нас отличает, и на рынке Украины мы являемся лидерами, и сейчас нашей целью является мировое господство уже в области управления временем. И могу сказать, что первый тренинг мы уже провели в Майами, и сейчас активно выходим на рынок России. Поэтому были лояльны к нам, и, возможно, что-то из этого будет для вас полезным. Ну, верим, что будет полезно. Хорошо. И давайте поговорим о том, вот в какой момент, да, в нашей компании, в нашей компании возникает вопрос, а что же делать с мотивацией персонала? Вот я хочу буквально дать. Ответов. Вот в какой момент да, из аудитории мы, мы задумываемся над тем, что пора бы нам что-то сделать с мотивацией? Какие-то такие ситуации можете мне описать? Когда сотрудник хочет уволиться. Да, тогда увольняется из да. компании, да? Хорошо. Какие еще есть ответы, варианты ответов? Когда хочешь больше зарабатывать? Когда хочешь, когда хочешь зарабатывать, больше отлично, Спасибо. Что еще? При приеме на работу когда мы проводим собеседование и рассказываем про нашу компанию. Ага, да, да. Есть такой момент, что, что еще? Когда падают продажи. Когда мы видим, что человек уже не умотивирован работать. <coughs> есть, немножечко громче, пожалуйста. Когда человек, ну, то есть, попадает интерес. Да, ага. до работы человека. Uh -huh. До работы, до результата. То есть, ну, правильно я понимаю, что такая проблема в компаниях существует? И Наверное, для вас да, было бы полезно узнать, что такого нужно делать для того, чтобы сотрудников мотивировать. И нужно ли это вообще? Поэтому вот у меня к вам следующий вопрос. А что такое мотивация? Вот мы так много об этом говорим, да, но на самом деле мало что, мало кто из нас на самом деле понимает, что такое мотивация. Какие есть варианты ответов? Что? влияние компании, это такие два его, чтобы пишут, uh -hmm. не не влияние. То что Да, спасибо большое. На самом деле мотивация – это внутренний импульс, который человека заставляет вообще действовать, да, в этой жизни. И, наверное, вы знаете, а может быть и не знаете, для кого-то из вас будет открытием, что на самом деле основная человека, основная роль человека в этом мире выживать. Да, Что как только что-то живое появляется в этом мире, вот следующая задача как можно дольше делать себя живым, продлить свою жизнь. Инстинкт самосохранения. Да, да. И почему я об этом говорю? Потому что когда мы задаемся мотивация, да, этим вопросом мотивации, а какую цель я, собственно говоря, как руководитель должна преследовать? Я преследую цель улучшить способ выживания моих сотрудников. И каждый сотрудник, когда говорит о том, что а вот буду я в вашей компании работать или не буду я в этой компании работать, на что он смотрит прежде всего? Насколько ну, а ему подходит эта компания? Насколько эта компания будет для него выживательной, правда же, да? И могу сказать, что есть разные способы мотивации. Наверное, вы слышали о таких способах, как денежная мотивация, да, или материальная, или мотивация нематериальная. И вот как вы думаете, какая мотивация является более успешной? Понимание Важно ли то, скільки людина процес на Ну и не знаю. И ко за русский. Хорошо, тогда даю вам такое стабильное данное. Я еще хочу отметить тот факт, что мы не просто да, в своей деятельности обучаем людей работать по технологии, но мы и сами работаем по технологии. И наша компания является членом ВАЗ, это международная ассоциация бизнесменов. И те данные, которые мы используем в своей работе, это данные от Рона Хаббарда, который известный бизнесмен, философ, философ, физик. Его знают как с хорошей стороны, так как его знают и с плохой стороны. Чаще про него плохо говорят очень много. Поэтому даю данные для руководителей. Существует некая шкала мотивации. И в самом низу этой шкалы мотивации Деньги. Маркер не очень хорошо пишет, поэтому все плохо видно. Я буду громче говорить. Как что-то более лучше. Так хорошо. Давайте, кому плохо видно. Здесь на самом деле было просто четыре. شادي <applause> شادي <applause> Чуть повторю еще раз. Да? Самое низкое ⁇ это деньги. Следующий уровень мотивации ⁇ это личная награда. Следующий уровень мотивации ⁇ это личная убежденность. И самый высокий уровень ⁇ это долг. И здесь приведу несколько примеров, чтобы было понятно. Вот когда человек приходит в компанию, вы задаете ему вопрос, а зачем вы пришли ко мне на работу? И он что мне нужны деньги для выживания, да, вот это как раз вот этот уровень. То есть у него уровень мотивации денег. И это... Сколько тогда говорит? Вы... статистика? Сколько так людей в... Я не привожу сейчас статистику, сколько людей говорят. Я просто говорю о том, что есть люди, которые приходят в компанию, да, и говорят, что... Но это очень важно. Мне кажется, что их большинство. Совершенно верно. 98%. Совершенно. Ну, так я не спорю, что это важно, конечно, это очень важно. Поэтому наша цель научиться делать так, чтобы наши сотрудники выходили на вот этот уровень. В да. основном. Да. Поэтому это деньги, на самом деле низкий Да? И когда человек говорит о том, что он пришел там, потому что ему нужны деньги, просто понимайте то, что э, на самом деле. Вымера. И в этом случае человек говорит, я пришел в вашу компанию для того, чтобы купить себе автомобиль получше, или же там квартиру получше. Да? Более высокий уровень это когда человек говорит, вы знаете, я просто помню, когда я пришла работать в компанию, я думаю, что я была бы на этом уровне. Потому что и года назад я осознала, что а, просто работать и зарабатывать деньги, это не очень интересно на самом деле. Да? Потому что человеку свойственно развиваться, узнавать что-то новое, применять какие-то более успешные практики, развиваться в более высоких целях. Согласна? Вот. И когда человек приходит и говорит, что, знаете, я пришел в вашу компанию, потому что я люблю продавать. Да? И мне нравится общаться с людьми помогать людям находить, ну или там, с помощью вашего продукта, да, улучшать свою жизнь. Вот это уже уровень личной нужденности. И долг это когда человек говорит, я беру ответственность на себя, за то, чтобы вывести вашу компанию вот, на какой то уровень, ну, например, дохода, да. Или там, расширить вашу компанию вот, на таких-то высот. Это понятно, здесь есть какие-то вопросы. От наших партнеров, от наших соседей по офису. Да? Вот, ваша, ваша команда, ее видно, да? это те люди, которые просто ходят, и они живут, и видно, что в них присутствует жизнь. Да? Они просто пришел на работу, сел, 9 до 6 отработал и ушел. А, и вы знаете, она задумалась, такая пауза была хорошая. Вот. То, что она ответила, она сказала, понимаешь, очень важно, когда сам владелец компании находится в очень высоком доле. У него есть интерес в отношении жизни. И когда он ставит цель для компании, да, понятно, что целью любого бизнеса является зарабатывание денег. Но вопрос, каким образом ты это делаешь. И важно, чтобы цель компании она была высокой. Потому что когда человек вот на таком уровне мотивации, да, или вот здесь где-то, ты ему говоришь, что вот цель нашей компании ⁇ делать так, чтобы, чтобы все больше людей в этом мире становились более успешными, более счастливыми. И это то, что реально этих людей мотивирует. Да? Вот, и когда эм, человек находится в таком высоком тоне, и он ставит вот такую высокую планку и постоянно озвучивает эту цель среди своих сотрудников, то это то, что мотивирует. ваших сотрудников, которые тоже просто хотят заработать. И вы нормально вместе работаете, но просто вопрос в том, что преданности вашей компании Как только вашему сотруднику предложат больше денег, он просто перейдет в другую Следующий вопрос, а, следующий момент, который мне ответила Людмила, это то, что она делает владелец, да? Она говорит, я верю в вас, я даю вам возможность себя реализовать. И э, на самом деле то, что э, в нашей компании происходит, у нас очень много внимания уделяется обучению. То есть есть возможность развиваться. Да? И развиваться. И э, я знаю, что здесь в основном находится hr менеджер А есть владельцы бизнеса? Хорошо. Хорошо. Да, вы должны понимать, что ваша цель, ваших сотрудников вдохновлять, воодушевлять, верить в них, давать подтверждение всему тому хорошему, что они делают. Третий момент – это подтверждение, да? Подтверждение. Положительно. Ситуация. Когда мы разговор ведем о долге и о личной убежденности, наверняка существует какой-то предел зарплаты, наверное, когда ты уже о зарплате не говоришь, а говоришь о том, что тебе нужно развиваться. То есть мы не можем с вами да, говорить о высокой цели с водителя, обучаться, если твоя какая-то зарплата есть такая, ну, условно, назовем тысяча гривен, и да, и сейчас мне, как я буду рассказывать, глядя, и да, как бы, и я начинаю это вот, все рассказывать, говорю, все это хорошо, я буду это делать, но у меня тысяча не нужна. Да, совершенно верно. есть наверняка какой-то сопоставление. Как Человек перейдет на следующий уровень по шкале мотивации в тот момент, когда он не будет голодным. Не станет, да? то есть, то есть, мы то, должны об этом все-таки сказать, то, что сначала то, мы то, должны то, обеспечить то, ему то, не голодовать, то, вот, конечно, надо не говорить о третьей, и да. четвертой степени мотивации. Конечно, потому что в тот момент, когда человек думает о том, за что ему приехать на работу, да, вряд ли он будет думать о том, какая у вас разная компания. Хотя я могу привести такой пример. второй динамики, первой второй динамики. То есть это личное, личное развитие да, и отношениям отношения в семье. Вот. То есть когда вы видите, что... Знаете, вы интересны тогда, когда вы интересуетесь. Поэтому если владелец, или ваш топ-менеджер вам помогает решить проблемы на уровне там не знаю, одолжить ну, а денег, потому что у тебя, извините, за квартиру сейчас начнем заплатить, да, или же уладить отношения в семье каким-то советом или же не знаю каким-то обучением то это то что люди тоже ценят и на самом деле то что э, позволило им выйти из такого не очень хорошего финансового положения в определенный момент это то что они как раз очень много внимания уделяли сотрудникам вот в этих областях о которых я только что сказала поэтому тоже да интересуйтесь как обстоят дела ваших сотрудников. И если вы знаете, что вообще ваш сотрудник высокотонный, он такой весь у вас обычно летает, да? а тут пришел и что-то у него не так, что-то с настроением, с настроением, то да, здесь есть смысл об этом поговорить. Еще могу сказать, что в нашей компании да, мы стараемся давать подтверждение всему тому хорошему, что происходит. Ну, в результатах работы, да, в личной сфере Заметил, да? Потому что у нас принято обращать внимание на, на все то плохое, что в жизни происходит. Да? Как сегодня прозвучал вопрос из зала, а как же так на собрании не обсуждать, что то плохое произошло в нашей компании? Когда да, мы э, Направляем внимание на что-то хорошее, мы это и получаем. Когда мы направляем внимание на что-то плохое, мы это и получаем. То есть для человека еще очень важно внимание. И когда вы как руководитель видите, что у вас кто-то достиг хороших результатов, да, высоких статистик, то первое, что вы должны сделать, обратить на это внимание, сказать об этом, заявить громко, да, дать этому подтверждение. Потому что очень часто, очень часто, я думаю, что вы со мной согласитесь, мы на видное то, что у нас в компании плохо. Да? У нас кризис, у нас маленький доход, у нас воль, какой-то сотрудник, ну и так далее. И очень мало мы даем подтверждения тем хорошим вещам, пусть они даже какие-то маленькие, но они есть. Поэтому делайте следующее, давайте подтверждение хороших вещам вашей компании. Вы знаете, я вот, у нас так давно возник вопрос о... В том, что не сократит ли нам пару сотрудников в компании, потому что там лето поднялось, и стоит, ли, а, стоит ли нам держать такой штат, а вот возможно, мы без этого, без этого могли бы обойтись. Мы просто стали смотреть на каждого, да, а с кем мы готовы расстаться. Мы, и мы реально приняли решение, что мы не готовы расстаться ни с кем, потому что у нас компания не очень большая, у нас сейчас 15-16 человек. Да?